Дикое сердце, ты настоящий. Анни, иди сюда. Иду, иду. Представьте, что переезжаете в полную глушь. Ну и дыра. Где никого не знаете. Садись с Лоренсом, там не занято. Я понимаю, Анни, тебе трудно. Новая школа, новый дом, но нельзя вешать нос. Просто блеск. День прошел шикарно. А ваши предки – полные чудики. Где лошадь? Что? Папа обещал мне подарить лошадь. Она будет, если мы с питомником не прогорим. А затем, в самый неожиданный момент, мечта всей вашей жизни сбывается. Дикое сердце? Ты и правда дикий? Хочешь, чтобы я залезла? Смотрите все, я езжу верхом! Верхом! Это дикие лошади или нет? У них есть хозяин, граф Мерфильда. Он выделил для них отдельное поле. Но они то просто так сбегают, то убегают от воров. Уходи. Он дикий конь. Ему нельзя в неволю. Извините, я заблудилась. В Большом Хоттендорфе? Он слишком большой. We just get one life.